Камин — это дорогая игрушка или все-таки необходимый предмет интерьера современного загородного дома, частного дома? При этом, если кто-то все-таки считает, что все-таки дорогая игрушка, то самое интересное, на чем же все-таки можно сэкономить, при этом не потеряв функционале. Существует экономия вынужденная и существует экономия сознательная. Вынужденная экономия, она практически всегда вытекает из достаточно распространенной проблемы под названием неправильная оценка стоимости камина. Эта проблема вытекает из более глобальной проблемы, это неправильная оценка стоимости всей стройки. Но и существует еще и сознательная экономия. А сознательная экономия, по сути, об этом очень классно. Есть две пословицы. Одна маркетинговая, которая говорит о том, что если вы хотите приобрести дорогое за дешево, то вы всегда приобретете дешевое за дорого. Ну и вторая золотая пословица из стройки. Это то, что любое Краилово ведет к Попадалову. А на чем не стоит экономить? Никогда не стоит экономить на дымоходе. Почему? С одной стороны, практически всегда все экономят, но они не понимают всегда рисков, которые возрастают при экономии дымохода. Почему? Если мы берем даже самый простой момент, при потере газоплотности продукты горения могут появиться в помещении. Аж к чему это может привести? К отравлению угарным газом. Поэтому риск достаточно высокий. Точно так же все меры, которые связаны с противопожарной безопасностью. Потому что не только близкое расположение каких-то деревянных частей возле дымохода, а и риск того, что в дымоходе произойдет возгорание сажи. А это очень высокая температура, которая приведет даже через какие-то изоляционные материалы к возгоранию, самовозгоранию дерева. А это в свою степень это пожар, но опять же потеря имущества. Поэтому никогда не стоит забывать о таком моменте. Если кто-то понимает риски, то на дымоходе никто никогда не экономит. И соответственно у нас становится два варианта: нержавейка и керамика. Причем керамика выигрывает с достаточно большим отрывом. Потому что керамика не просто выдерживает, несколько раз выдерживает возгорание сажи. И не из-за того, что возле керамического дымохода наименьшее расстояние можно использовать дерево. То есть расстояние от дымохода минимальное до дерева, до возгораемых конструкций. А потому что этот дымоход мы будем считать не в стоимости покупки, а в стоимости эксплуатации. Если мы берем в стоимости эксплуатации в периоде 30 лет, дымоход керамический как был, так и стоит. И по сути он простоит столько же, сколько будет и стоять ваш частный дом. А нержавеющий дымоход в периоде даже 15-20 лет нам необходимо заменить. Поэтому в большей степени, даже если выбираем 316 сталь 1 мм, этот дымоход компромиссный вариант, потому что все равно через какой-то период нам его придется поменять. И за тот же, если мы берем какой-то продолжительный интервал времени, при одном дымоходе керамическом нам придется закупать, делать и тем более переделывать, по сути, два металлических дымохода. Поэтому всегда смотрим на стоимость в эксплуатации. Точно так же по стоимости эксплуатации, если мы переходим ко второй части, это к стоимости каминной топки, здесь очень четко понимать, что лучше приобрести чуть-чуть дорогую современную топку по параметру эффективности, чем недорогую, несовременную. То есть если мы там берем ценовую категорию 500 евро или даже в пределах до 1000 евро, эти топки, они устарели, они по эффективности даже в интервале 5-летнем всегда проиграют топкам современным, потому что придется потратить большее количество дров на большую сумму денег, при этом получить меньшую тепловую эффективность, при этом более засаженный дымоход, который надо будет чаще чистить, и тем более, опять же, бояться риска возгорания сажи. Если мы начинаем экономить на современной топке, то мы сталкиваемся с достаточно большим риском попадания продуктов горения в помещение при неправильном воздухообмене и некоторых условиях, которые могут создаться именно в помещении, где стоит камин. Мы практически всегда, чтобы это исключить, чтобы этот риск исключить, лучше всегда приобретать современную герметичную топку с подачей воздуха по отдельному каналу именно на горение.
вот это условие по сути сразу же исключит отравление угарным газом. А дальше, если мы берем по параметру, рассматриваем топку по параметру эффективность, соответственно, мы обращаем внимание на параметр КПД, который выше 80%, но эта цифра, это как раз коэффициент полноты сгорания топлива. И когда мы получаем такую топку, мы, соответственно, в периоде где-то 5-летнем сожжем намного меньше дров и получим больше энергии, если мы выберем самую недорогую, простую топку. Поэтому тут всегда надо понимать, по каким критериям мы как бы оцениваем. Поэтому я бы никогда не советовал экономить на топке, потому что еще возникает, еще если критерий надежность, то, соответственно, мы рассматриваем интервал, там, например, в течение 10 лет, когда она будет служить верой и правдой и при каких-то форс-мажорных обстоятельствах всегда выручит. Никогда не стоит экономить на мерах по противопожарной безопасности. И это касается не только близкого расположения дымохода к возгораемым поверхностям, но и также корпуса топки, самой конструкции, потому что от этого напрямую зависит то, чтобы не допустить возгорания. Когда есть желание сэкономить на материалах, на качестве материалов, то это напрямую будет зависеть от срока эксплуатации всей конструкции, всей каминной конструкции. Стоимость современного камина всегда формирует 5 основных частей. Это дымоход, топка, конструкция по распределению тепла, облицовка и стоимость работ. Это как бы основные затратные части, на которые больше всего уходит денег. Если мы начинаем смотреть как бы минимальную стоимость современного камина, мы начинаем отталкиваться от цифры по дымоходу от 1000 евро. От топки от 1200 евро, это уже герметичная топка с двойным корпусом, с футировкой внутри, с отдельной подачей воздуха по отдельному каналу распределения в несколько зон с достаточно высоким показателем КПД, это полноты сгорания дров выше 80%, ну и соответствующие всем современным стандартам по безопасности и экологичности. Если мы ее выбираем, минимальная цифра это 1200, средняя где-то 2 и того выше там идет. Это цифра. По конструкции даже и силиката кальция, по распределению воздуха конвекционным типом, это мы все равно пойдем от 1000 евро. Точно так же по облицовке плюс-минус минимальная цена это будет где-то стартовать от 1000 и выше, и по стоимости работ от 1000 и выше. Поэтому если вот эта вот минимальная планка в 5-5,5 евро для современного камина непреодолима, а потому что современный камин будет все равно вилка где-то от 5 где-то до 10 тысяч евро. Средняя где-то в районе 7,5 тысяч евро, все в комплексе. Если эта цифра непреодолимая, где же мы все-таки сможем, как эту цифру понизить? Эту цифру достаточно легко понизить на дымоходе, то, что я говорил раньше. Я никому не советую экономить, потому что экономя на дымоходе, вы экономите на надежности и противопожарной безопасности. А вот как раз на топке можно сэкономить, но с умом, именно с умом. Потому что те же критерии озвученные как бы остаются, но на топке не стоит выбирать топку больших размеров. Самые оптимальные размеры топки это 75 сантиметров и боковое открытие. Дальше никогда не стремитесь к топке с угловым стеклом, потому что это дополнительные 500 евро. Не стремитесь к топке, которая имеет гильотину, потому что это 500-700 евро выше будет. Соответственно, если вы выбираете современную топку, то лучше ее подождать какую-то сезонную акционную скидку, но ни в коем случае не приобретать в интернет-магазине или, например, в гигантском супермаркете там за 500, 1000 где-то евро. Вообще эту категорию даже не рассматривайте, потому что это категория топок, которая не соответствует. То есть заявленные в ней параметры никогда не соответствуют реальным. Поэтому на топке, в принципе, при этом любую каминную топку можно подключить к дымоходу, но конструкцию не зашивать. Поэтому даже если она несколько лет постоит без зашивки, без какой-то конструкции декоративной, отделочной и без облицовки, ничего страшного, но при каких-то форс-мажорных обстоятельствах
эта топка вас выручит не один раз. Если мы берем конструкцию, то в конструкции, конечно же, экономия на материалах будет напрямую зависеть от надежности и долговечности всей конструкции. Поэтому там надо, если экономить, то с умом. На чем же мы все-таки дальше можем экономить? Мы можем экономить на облицовке. Вот это именно такая составная часть, где мы можем очень сильно сэкономить. Потому что если мы откажемся от облицовки, то, по крайней мере, есть минимальная часть. Это рамочка металлическая, которая практически всегда у многих производителей отдельно как опция продается с камином, с каминной топкой. И вот эта рамочка, она нужна для того, чтобы скрыть примыкание конструкции с топкой, вот этот вот переход. По сути служит как бы декоративной частью. И если мы идем вот в такой вот совершенно минималистический стиль, это послужит к тому, что полностью мы на облицовке сэкономим. Если вы все-таки решили сэкономить на стоимости работ и делать это своими руками, дам маленький совет. Все-таки закажите шеф-монтаж, потому что шеф-монтаж вам обеспечит в самых таких ответственных узлов и моментов четкую надежность и соответствие тем правилам и требованиям, которые существуют. Потому что камин все равно делается по строительным нормам и по тем требованиям, которые существуют, и противопожарным, и соответственно тех производителей, которые создали комплектующие все части. Если вы все-таки решили сэкономить на камине, то есть второй путь. Связан он с конструкцией. Если каминная конструкция, цена ее будет состоять из 5 частей, это из дымохода, топки, конструкции, облицовки и стоимости работ, это как бы основные. Там еще есть много, доставку не забываем, еще много факторов, которые будут увеличивать эту цену и много составных частей. Но мы переходим к абсолютно другой конструкции, так называемой каминопечи, современной буржуйки, камино-офену. Но суть это не меняет. То есть суть в том, что там только 3 основных этапа. Первый этап мы проходим по стоимости, который формирует стоимость вот такой конструкции. Это дымоход. Он нам без дымохода и не будет естественного дымоудаления. Это сама современная буржуйка, которая уже соответствует всем нормам. Она уже герметична, у нее есть подвод воздуха. И она... Уже полнота сгорания дров — это абсолютно не те какие-то чугунные ведра, которые там выпускались там 100-150 лет назад. И самое удивительное, даже на них не просто конвекционного типа, на них даже уже могут быть теплонакопительные панели. И эта конструкция вам обойдется, по сути, если берем дымоход качественный, от 1000 евро. Такая буржуйка порядка будет как бы цена стартовать от 1500 евро. Еще предусмотреть, конечно же, подачу воздуха непосредственно к топке и трубы дымоотводящие для подключения между самой буржуйкой и вертикальным каналом дымохода. Поэтому даже если вы это будете собирать своими руками, вы начинаете стартовать от 3000 евро. Поэтому здесь парадокс того, что именно вот эта конструкция, это как альтернатива того, когда вы считаете, что камин это совсем дорого. И если вы не верите, то вы не знаете статистики, потому что именно такие конструкции в основном продаются в Европе. Там нету таких конструкций каминных с конвекционным распределением, там не преобладают. Интересное соответствие такое, если мы рассматриваем Европу, там 80% вот таких вот конструкций и только 20 каминов. Причем каминов не конвекционного типа, а в основном теплоаккумулирующих или теплоемких. А если мы рассматриваем наш рынок, наоборот, у нас практически 80% это каминов, а 20% это несовременных буржуек. Поэтому, если вы все-таки считаете, что камин это дорогая игрушка, ваш путь именно идти по этой конструкции, потому что эта конструкция вам обеспечит от 3500 евро и выше, по крайней мере, решение всех проблем и всех тех задач, на которые вы рассчитывали именно с камином. Если вы все-таки решаете, что камин это дорогая игрушка, то ни в коей мере не отказывайтесь от камина.
Что можно сделать? Практически всегда заложите дымоход, но и предусмотрите всегда место под камин. То есть оставьте место под камин, подведите туда воздух и заложите дымоход. Вот это вот решение вам полностью развяжет руки, потому что если на сегодняшний момент у вас не было денег, и вы все-таки через 3 года или через 5 лет все-таки решите сделать камин, вы без каких-то проблем, ремонтов каких-то, вы четко себе спокойно установите камин при минимальных затратах. Если за этот период времени все-таки произойдут какие-то эксцессы, то форс-мажорные обстоятельства, то вы очень легко поедете, купите недорогую какую-то простую буржуйку и быстро ее подключите, потому что все под нее предусмотрено. И точно так же, если вы даже не захотите ставить и, например, будете продавать этот дом, потому что там поменялись какие-то обстоятельства или нет необходимости проживания в этом доме, не забываем о том, что наличие камина в доме всегда повышает его стоимость. Поэтому практически всегда риэлторы, если при наличии камина в доме ставят галочку, и этот дом будет всегда стоить дороже дома без камина. Экономя на камине, никогда не забывайте о надежности, никогда не забывайте об эффективности, никогда не забывайте о безопасности и ни в коем случае не забывайте о тех рисках, которые есть в камине. Это отравление угарным газом, это элементы, связанные с противопожарной безопасностью, и ни в коем случае не допускайте возгорания сажи, поэтому камин надо всегда чистить. Поэтому вот эти риски не просто знать о них и стараться их минимизировать, а просто стараться их не допустить. Потому что работу принимаете не вы, а работу принимает огонь. А огонь пренебрежения никогда не прощает.